смотрите. Ребята, в каком районе дорогу будут закрывать сегодня? Что, война начинается, вертолеты прям над машиной хуярят, блядь. Ребята, в каком районе дороги будут закрывать сегодня? Не слышали? Где-то трассу, а в каком районе тоже не знаю, не сказали водиться, не знаю. Ну вот вертолет летает, блядь, наверное, вот это и высматривает, что-то ж по над дорогой прям хуярит. Может быть, сказали бы Башкирия, это какое? Горбачевская Башкирия, там, или та самая граница Челябинска, Башкирия. Так а что там, или что-то проходить будет, или что? Учения какие-то будут. Ну это закрыл по интернету. Но по интернету смотрел, М5 с 12 до 10 вечера будет закрыто сегодня. В каком районе? Письма, М5, военные учения какие-то, либо будут идти колонны с проблесковыми маячками, чтобы пропускали их.